Дорогая мама. Дорогая мама. Дорогая мамочка. Дорогая моя любимая мама. Дорогая моя мамочка. Моя родная. Хочу поздравить тебя с этим замечательным днем, 8 марта. Пусть в этот праздник будет ярким, как букет цветов. Я хочу поблагодарить тебя за то, что ты подарила мне жизнь. Я хочу пожелать тебе долголетия, красоты. Искренне желаю исполнения твоих мечтаний. И сказать спасибо тебе за то, что подарила мне жизнь, поставила на правильный путь и помогла вырасти настоящим мужчиной и твоим защитником. Желаю тебе крепкого здоровья, долгих лет жизни, процветания и счастья. Сколько бы мы ни ругались, терпела все мои проступки, все равно помогла мне выйти на истинный путь. Хочу, чтобы у тебя были всегда железные нервы и терпение. Будь всегда такой же заботливой, любимой, доброй и отзывчивой мамой. Хочу, чтобы в твоем сердце царила гармония. Чтобы на твоем лице всегда сияла улыбка. Пусть будутся все твои сокровенные мечты. Я очень-очень тебе благодарен. Я очень тебя ценю и люблю. Спасибо, что ты есть. Я тебя очень люблю. Люблю тебя. Я тебя люблю.